всем, сейчас я, короче, зачитаю вам стих, который называют депрессия, а именно вы все узнаете о моей депрессии. Ну что, погнали, взяли гитару, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гитары нету, я буду читать стих. Зачитаю. 5 раз башкой дернусь, 8 тоже. Так, депрессия. Депрессия пришла ко мне, когда не... О, точно, я включу, нормально. Депрессия. Депрессия пришла ко мне, когда не стал я с украинкой. Потом я Эльзу полюбил, но мечтал я о картинке. И брат Эльзин говорил, что я чем-то балуюсь. Но я ничего не курю, депрессии парюсь. Теперь чуток мне хорошо, родилась дочурка. Но все равно я где-то там, где были 2 волчонка. Но зачем я так себя сильно убиваю? Зайка, я люблю тебя и от всего охуеваю. Но ты смотришь на меня, в мыслях своих гуляешь. Но я сам себя, если честно, сильно охуеваю. Панки хой, моя стихия, панкс но дэд, он навсегда. Люди депрессии, если честно, это просто полная хуйня. Панки хой, моя стихия, панкс но дэд, он навсегда. А депрессия в натуре – это полная хуйня. Панки хой, моя стихия, панкс но дэд, он навсегда. А депрессия в натуре – это просто полная хуйня. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, лядушки, ладушки. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, мысли на ходу. Я вас всех люблю, давай подписывайся, если не жалей. Лайк ставь, коммент пиши, подпишись, не ленися. Раз, два, три, подпишись, не ленися. Раз, два, три, подпишись, не ленися. Раз, два, три, и склепа Серегу на позитиве вселенной всегда смотри. Раз, два, три, всем пока!